Отдыхает до 70 человек с детьми. Это очень удобный формат. Во-первых, взрослые с детьми всегда себя великолепно ведут. У меня работает бар-кухня, 6 человек, 3 охранника, администратор, физрук, воспитатель, аниматор, 3 горничных. К персоналу и себя отношу, тоже я катаю людей на кораблике. Чем ближе к линии фронта, тем больше патриотизм. Бердянску повезло, он простоял на грани, и ему это помогло ну, осознать, как близко вот этот кошмар. Просто люди, которые приехали, которые рассказывали, что о погромах, о вырвавшейся вот этой орде мародеров, это резко изменило настрой города. Бердян вдруг понял, что Украина огромная, и люди чудесные, о Москве уже не вспоминают, о России не вспоминают. Реально большая проблема Бердянска как города в массе – это низкий уровень доходов. Уезжает молодежь, соответственно, психотип города определяется тоже стариками. Очень много пенсионеров. Из 120 номинальных жителей тысяч – 35 тысяч пенсионеров. Бердянский реально является жемчужиной теперь Азовского побережья. И был, и будет. Просто эту жемчужину можно отмыть там. Но для этого сюда должны приходить большие деньги. Ну, в этом году поздно спустил бродягу на воду. Спускаю, катаю отдыхающих. Я никогда не думал, что мне будет так нравиться. Я по образованию программист. А вот эта игрушка, то есть это не коммерческий проект. Бердянский родился, поступил Институт, работал, ну, в общем, абсолютно городской был. Начал ездить на рыбалку весной, год-второй, потом купил лодку, построил гостиницу, и при этом все равно бизнес оставался в Харькове. В какой-то момент ну, Харьков стал угнетать, я понял, что мне проще переехать в Бердянске, наездами ездить в Харьков. Море не позволяет этот город стереть. Здесь живут люди, совершенно удивительные. Они все рады гостям, но при этом они ну, не лебезят перед ними до последнего времени. Ну, точно так же принимали гости из России. У меня 9 лет отдыхала Баба Света из Москвы, и когда она мне в марте позвонила: "Сайн, ты чё, чё вы там творите? Крым наш!" То есть со мной был шок. То есть вот тогда я впервые с таким махровым Крымнашем столкнулся. Вот в поведении россиян в Бердянске было вот это вот комплекс старшего брата, которые приезжали и говорили, там, украинцы в Бердянске, они такие милые, в 2014 году было, конечно, немножко не до моря. Я в августе стал замечать, что какая-то очень чистая вода. Вот. В 2015 году это было уже четко видно. Я уже тогда услышал о том, что море солонеет. В прошлом году 13 промили, против нормы 10, в этом году под 15 промилле. Причина солености это, ну, модель уже высказанная неофициальной Что в Севаш сливается работающий до. Перешейка, Крымская, Днепровская-Крымский канал. Соответственно, поднимается уровень Севаша и переток идет. Но то, что их теология изменилась, там, Биохимия, это видно по воде. В этом году был очень жесткий запрет на лов промышленный. Я впервые видел катера, тут бригады. В общем, может быть, море будет лучше. Но время, время, ну, это вообще относится ко всему как к росту по голове Пеленгаса, так и реформ в Украине.